А лисички взяли спички, к морю синему пошли, море синее зажгли. Море пламенем горит, выбежал из моря кит. «Эй, пожарные, бегите! Помогите, помогите!» Долго-долго крокодил море синее тушил. Кто не знает стихотворения замечательного поэта Корнея Ивановича Чуковского «Путаница»? Но о чем эти строки? Какое море? А может, все же лес? Лес – одно из ценнейших природных богатств страны, но у леса тоже есть заклятый враг – огонь. В огне может погибнуть все, что создано природой или посажено человеком за долгие годы. Лесной пожар страшен. Красивейшие места отдыха превращаются в мертвые гари. Птице здесь негде свить гнездо. Прочь уходит зверь. Из года в год ущерб природе наносит сжигание по весне сухой травы. Каждый гражданин обязан всеми доступными средствами охранять леса от пожаров. Это следует точно усвоить взрослым и детям раз и навсегда.